Давайте усі ці речі будемо обговорювати просто зараз з людиною, яку ми завжди дуже раді бачити в наших ефірах. Роман Світан, військовий експерт, полковник Збройних сил України у відставці, доєднується до нашого ефіру. Роман Григорович щиро вітаю. Спасибі, що знайшли час. Бажаю всім здоров'я. Пане Романе, ну складна тема, але як от з вами про це не обговорити? Ви як ніхто в темі, тому. Давайте перенесемось на аеродром Миргород, що на Полтавщині. Розумію, що ми живемо в часи повномасштабного вторгнення, але не можу не уточнити. Дивіться, росіяни кажуть про сім знищених українських літаків Су-27. Начебто з української сторони доводиться чути в пресі читати про два знищені літаки. Потім обговоримо, що стало причиною цього ураження нашого аеродрому. Але поки що про втрати. То скільки літаків ми втратили? Чи є у вас така інформація? Якщо ми звісно її можемо озвучувати зараз. Давайте ми зараз поработаємо в режимі розвідки, допустимо, Росії. Так от вони, допустимо, не знають, скільки унічтожено або повріждено, і або вообще повріждено. естественно, самолетов. И что они будут делать? Они будут провоцировать наше так. командование, провоцировать знающих, либо, по крайней мере, работающих в этой теме людей, которые как-то имеют доступ к информации. Потому ну, мы с вами точно не будем россиянам давать какую-то точную так. информацию. Правильно? То есть это правильный и грамотный подход. И потому никто этого не сделает, так сказать, со злым умыслом, так это точно. То есть, исходя из фактажа, который реально есть, о котором можно говорить как о фактаже, уже видя, допустим, видеокадры. Первое, висел над нашим аэродромом, недалеко, по крайней мере, от аэродрома Орлан или Орлан или Зала так или, ну, неважно, то есть какой-то беспилотник и снимал, наводил ракеты. Это надо четко понимать. То есть мы его не сбили. Это вопрос к нашему, так сказать, командованию воздушных сил. Надо найти механизмы уничтожения именно этих летающих российских глаз, которые дораз разведывают, доразведывают, корректируют огонь дальше еще и подтверждают, допустим, какое-то поражение, опять же, с корректировкой и работают в режиме такого средства объективного контроля, так называемого. Но естественно, этот летающий глаз, если его можно так интерпретировать, назвать он не знает точно, сколько, куда попало, сколько поражено, какая, какая, то есть какая техника и техника ли вообще находилась на этой площадке? Я не исключаю варианта, что там либо часть, либо вся эти, эти самолеты были мулежами. То есть, у нас довольно таки неплохой пар сейчас есть именно муляжи то есть угу. хороший копий самолетов в том числе танков у нас есть там цел целые, у нас наверное в примерно еще одна армия только уже вот таких макетов которые мы выставляем и разъезжаем российскую в российские ракеты но если брать как фактаж, так вот как фактаж, мне отлично не нравится. Во-первых, висел Орлан, его никто не достал, не сбил и навели ракету российскую. А если там бы все были самолеты, или все самолеты, допустим, которые были, то есть это самый максимальный апокалиптический сценарий представляем, так они что тогда бы уничтожили все наши самолеты, это, это негативный подход. Ну, до, должен быть в негативе восприниматься такая идея, вернее, такая, такое действие, которое мы допустили в конце концов, а это реально допустили, то есть управление процессами наведения. И причем это же не первый удар, и не первый, и не последний. Так. То есть было еще несколько ударов, до этого работали россияне в таком же режиме, вешают орлан работают по зенитно-ракетным комплексам, по вертолетам, дозаряжающимся, ну и так далее, и тому подобное. Значит, не решена основная проблема. Российский летающий глаз, так называемый, которые давным-давно надо закрыть. Его можно закрыть, есть несколько механизмов воздействия. Уже нашли наши, кстати, наши сухопутчики, в отличие от ПВОшников, нашли механизмы воздействия на эти наводящие системы. То есть они отслеживают их определенными ради... системами радиоэлектронной борьбы, отслеживают их, наводят туда противодроны, так называемые дроны, у которых больше скорость, естественно, они стоят определенных денег, но тем не менее они уничтожают их. Мы видим этот поток видеоинформации, уничтожение нашими дронами российских разведывательных дронов. Так вот эту, вот эту уже готовую практически тему надо мультиплицировать масштабировать в воздушных силах. То есть надо заниматься в конце концов, и этим механизмом, как не дать возможности россиянам, допустим, добраться до наших военных объектов, да не только до военных, до всех объектов в глубине страны. Ну а, допустим, расположение аэродрома или базы как таковой на 150 километрах от линии границы, это что не проблема. Конечно, проблема. Но 150 километров, да не с 400 туда достать могут, по большому счету. То есть в режиме баллистической ракеты. Попробуйте, вы ее сбейте. Даже если там комплекс будет зенитно-ракетный стоять, она довольно-таки довольно, -таки, довольно -таки опасная. Причем сама по себе С-400, как и С-300. Это же напичканная с боеприпасами, такими маленькими или поражающими элементами она может быть напичкана как раз для уничтожения самолета в воздухе, но также сам они наносят вред и самолетам на земле. Потому, исходя из реалий, а мы только реально должны рассматривать так. эти вопросы, есть однозначная проблема, просто есть механизм ее решения. Ну а то, что россияне используют такого рода и кадры, в том числе в качестве информационно-психологической спецоперации, надо это тоже не забывать. Ну то есть они обязательно нарисуют, там, добавят еще... Накидають навози на вентилятор. Це ж Росіяні тобто з того ж ні. Ну так, вони по іншому не, не вміють працювати, жити і так далі. Ви знаєте, Роман Григорович і тут вже не правий, звісно, поправте мене. Ну виникає питання стосовно того, як ми будемо оберігати F-16, які скоро будуть в Україні. Я завжди доволі скептично ставлюся до до деяких заяв статей західної преси. Завжди краще маю таку маю щастя спілкуватися з вами, наприклад, і дізнаватися правдиву інформацію. Але от прочитав матеріал Reuters, і вони логічно ставлять ну не те, щоб питання підкреслюють один момент, що постійні російські спроби нанести удари по українській авіабазі Староконстантини є серйозним нагадуванням того. Які виклики будуть стояти перед Україною в контексті захисту західних F-16, розгортання яких в Україні очікується вже цього літа? Ви погоджуєтесь з цією оцінкою стосовно того, що це для нас серйозний виклик? Чи західна преса теж трішечки, так би мовити, згущає фарби? Ну, аналитики э, наших изданий, наших друзей, по крайней мере, да, не всегда просто в теме э, самой проблематики, исходя из э, наших возможностей. Ну, то есть надо жить постоянно этими проблемами, понимать движение э, но номенклатуры новой техники, ну и так далее и тому подобное, и видеть динамику воздействия российских средств поражения. Ну, вот берем базу Староконстантиновой. Так, так. эта база ушла, допустим, от проблемы Искандеров. Ни один Искандер до старо константиновна не долетит. Правильно? Почему? Потому что база расположена за пределами боевого радиуса этих средств поражения. То есть баллистика ни С-300, ни С-400, ни Искандер до Старого Константинова не долетит. То есть уже отсекли как минимум, ну, где-то треть средств поражения россиян, только увеличив дальность выполнение боевых задач. То есть уже есть принятое так называемое решение, которое само себя показывает. Какая опасность на той же базе в Староконстантинове, на любой базе, которая будет за 500 километров от линии фронта, от линии боевого соприкосновения, поверьте, для самолета это, ну, на определенных скоростях по большому счету там полчаса лет. То есть это вообще не проблема для самолетов, а тем более для тех же F-16, у них подвесные топливные баки, и даже при радиусе, боевом радиусе в 500 километров с ПТБ они выполняют боевую задачу, там радиус увеличивается под 1000. То есть по большому счету не проблема, но ушли как минимум 30% проблем. А вторая проблема в Старой туда доходят ну, три э, вида или номенклатуры средств поражения. Первая, основная и очень опасная – это кинжал. То есть это тот же, в принципе, Искандер, только воздушного базирования. Но кинжалов, во-первых, не так много, как Искандеров. Во-вторых, мы их видим, как только взлетает МиГ-31. И в-третьих, в конце концов, кинжалы хорошо уничтожают патриоты. То есть, по большому счету, разверните в районе Староконстантинного патриот, ни один Кинжал на территорию Староконстантиновской константиновской базы просто не зайдет, они будут уничтожены. Это раз. Второе, крылатые ракеты туда могут дойти. Практически все виды крылатых ракет российских, кроме э, в тех, которые непосредственно управляются летчиками, ну это типа Х59, Х69, они просто туда не дойдут по дальности. Но основные типы э, крылатых ракет, э, допустим, те же калибры те же Х-101, Х-555, в принципе, дойти до Староконстантинова могут, но тот же Патриот их отминусует практически со стопроцентной гарантией. Остаются шахеды, ну с шахедами тут сам Бог велел поставить, в конце концов, пару гепардов и даже отминусовывать их на заходе на эту авиабазу. То есть серьезная система ПВО, а без нее ни один аэродром, в принципе, вернее база, аэродром может, база, не может функционировать. Естественно, это, этот пакет пво систем ПВО, он там точно будет. Если это, вот я на скидку говорю, просто берем за староконстантинов и полностью минусуются все проблемы, связанные, ну практически все, полностью нигде не минусуются, но практически все проблемы, связанные с обеспечением безопасности расположения тех же F-16, на базе в том же староконстантинов. Еще поверьте, у нас ни один староконстантинов, В підходять під так сказати базу під F-16. Потому я думаю, якраз від е песимізма е того, який добавляет, допустим, наші партнери, ну від нього треба точно уходити. Ну, є механізми, як этому противодействовать. Я тут на пальцях розказав просто на староконстантиновской базе. і от, з вашого дозволу, якщо ми вже почали казати про те, що потрібно від негативу відходити, від песимізму, точніше, так? Можна говорити про, про оптимістичні речі, не те, що оптимістичні, а ті, які вселяють віру та надію. Я маю на увазі, що маю на увазі так. Ворог завдає удару по Полтавщині. На жаль, але Збройні Сили України відповідають, наносять удари по тимчасово окупованому Криму. Я нагадаю, що вчора українські пілоти нанесли удар по складу боєприпасів в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомив командуючий повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. В мене от що хочу. Вас запитати знову ж таки, не розкриваючи військових таємниць. Скажіть, будь ласка, чи є в нас можливість поки що без тих самих Ф16, на які ми очікуємо, постійно завдавати ударів, в тому числі по тимчасово окупованому Криму, знищувати військові склади з боєприпасами, наносити ті ж удари по НПЗ? В нас вистачає ресурсів, можливостей і так далі. Вы правильно вот, подчеркнули. Я, я это постоянно говорю. Нельзя снижать темп. Если взялись так. за Крым, темп нельзя так. снижать. Каждые сутки в Крыму должно должен гореть военный российский объект. Так вот для выполнения этих задач у нас в принципе по номенклатуре как минимум у нас, ну как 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 минимум пол механизмов есть в использовании вот смотрите, те же Storm Shadow, те же скалпы. Они практически до Кирчи доходят, если помните, скалп уничтожил аскольд в Кирчи на, на, стоянке, то есть корабль затонул. Значит, практически весь Крым может быть уничтожаться Storm Shadow и скалпами, имеется в виду военные базы российские. Сейчас у нас появились атаканцы. Дальность 300 километров, это та, та же самая картина до Кирчи любой военный объект в Крыму может уничтожаться с помощью атакамсов. Там есть, должна быть определенная система создания лайтовых условий для захода ракет, то есть это вскрытие системы ПВО противника другими средствами, они у нас тоже есть. Даже те же ракеты edm 160 постановщик помех, которые использовались и используются для засветки системы ПВО противника, они также создают вот такой лайтовый режим. Причем уже исходя из видео и подтверждения нашим генштаба, у нас как минимум два, есть два, две номенклатуры, два вида ракет Атакамс. Это кассетники, вот вы сейчас видели, как работает М-74, да, это суббоеприпасы, отработал Атакамс с кассетниками. И осколочно-фугасные, скорее всего, М-48, М-107 нам не дадут, но я думаю, они новее просто, М-48, то есть это 225 килограмм осколочно-фугасной боевой части, то есть это то, что уже работает по Крыму. Вот я уже назвал как минимум 4 зарубежных и у нас есть свои несколько механизмов, ну беспилотники это уже само собой, Разумеющие, разумеется, я его в один вид ввожу там много их, десятки видов есть разных. А наша ракета «Нептун» очень хорошо себя показала ракета, то есть для выполнения боевых задач по земле в том числе, хотя это береговой ракетный комплекс, ракета в принципе базовая воздух-корабль, из нее наши специалисты КБЛУ сделали ракету «Земля-Земля». Ну, то есть, ну, красавцы, тут вопросов нет. То есть, как минимум, вот я уже назвал, на навскидку, уже даже шесть механизма уничтожения. Просто нельзя снижать темп. Почему нельзя? Потому что нельзя дать россиянам возможности переформатироваться, рассредоточиться и вообще понять, что происходит. То есть их надо долбить каждый день. Каждые сутки имеется в виду день, ночь, это уже в зависимости от постановки задачи, но каждые сутки и сейчас мы в принципе к этому, к этому режиму подходим, именно по Крыму. Ну, знаете, земля горит, и у них под ногами. Ну, так, если это... казати Простою мовою, механізми насправді є. І це знаєте, Ром... знаєте, Роман Григорович, на останок, хотів би вас запитати, поговорити з вами про, про f 16 Значить, з'явилася інформація, що Нідерланди дозволили експорт в Україну 24 винищувачів f 16 Перший, як начебто, ми отримуємо вже дуже скоро. Це я цитую. Що це означає? Невідомо. Я що хочу вас запитати. Ми дуже багато, вже там, я не знаю, більш ніж, більше, ніж рік, це 100%. Говоримо про F-16, коли вони буде, і так, і так далі. За вашою оцінкою, ви людина, яка завжди аналізує і видає насправді реальні, реальні речі. Як ви гадаєте, от відштовхуючись від цієї інформації з Нідерландів, чи насправді ці самі F-16, ми на них скоро зможемо розраховувати? Чи це поки що така річ, яка ну. Прямо скажемо в найближчим часом про неї, ну бути бу, будемо об'єктивними, нам не потрібно на, на неї робити ставку, тому що вони будуть довго передаватися і так далі. Де тут правда? Діло в тому, що виконувати бойові задачі на в 16-х наші льотчики могли, ну, мабуть, з початку року, що значить виконувати бойові задачі? Тобто, заходити на територію України. выполнять боевую задачу и уходить на базы, допустим, там в Румынии или Польше. Ну, самолеты это могут делать, главное их базировать, то есть надо где-то их базировать. А летный состав начал уже летать соло практически с начала этого года. Это значит, летчики уже сами в кабине выполняли тренировочные, учебно-тренировочные, тренировочные полеты, естественно, на спарках контрольные полеты, провозные в зависимости от курса боевой подготовки. То есть летный состав в эти задачи мог бы выполнять. Вопрос в готовности, с одной стороны, в готовности всех систем обслуживания самолета, начиная от летчика и заканчивая там техникой эксплуатационными частями на нашей территории, вот этот процесс, он, может быть, был затянут по разным позициям, затянут объективно, субъективно, но тем не менее, раз мы самолетов до сих пор не видели, значит, этот так процесс был затянут. Плюс сюда включилась однозначно политическая составляющая. Это Белый дом пытается вытащить максимум из передачи этих самолетов. И я думаю, мы... Ну, это моя, моя так сказать, вот чуйка, так. Так, да, она такая военно-политическая, геополитическая чуть-чуть. То есть на, перед 9 или на 9-11 июля на саммите в Вашингтонском будет либо объявлено, либо подтверждено уже наличие, допустим, там одного или нескольких F-16 на нашей территории. Почему это даст довольно-таки серьезную подсветку самому саммиту и Байдену, одному из лидеров, по крайней мере, это, этих перегонов президентских в Соединенных Штатах. Я не думаю, что они откажутся от такого положительного момента. То есть они должны этот вопрос вот так подсветить. Но ну, посмотрим за моей чуйкой. Вот 9-11 мы через неделю, может быть, с вами будем это, эту тему или там через две проговаривать сложилось или не сложилось. Ну по крайней мере так. Самолеты у нас будут точно. Почему? аэродромы готовятся, это очень большие деньги, поверьте. То есть подготовка аэродрома технического оборудования и аэродромов для встреч, для работы с F-16, это большие деньги, просто так бы их никто не выделял. Летчики готовятся, это сотни миллионов долларов. На одного летчика миллионы долларов может быть использоваться для подготовки. Тех состав, инженерно-технический состав готовится, а его должны готовить один в десяти где-то примерно то есть на скидку говорю, то есть примерно один к десяти. Летчиков один к двум, если на каждый самолет рассчитывать, то есть два летчика на один самолет. Это очень большие деньги, и никто бы их просто так не полил. Потому самолеты у нас будут точно вопрос, когда и в каком количестве, и очень важно, с каким вооружением. И вот, вот как раз по третьему параметру, вот есть здесь пока сомнения в эффективности использования самолетов. Потому если и есть какой-то пессимизм, хотя я оптимист по жизни, да, то он связан только пока еще с непроговариваемым номенклатурой, непроговариваемой номенклатурой передачи F-16. Мы-то слышим передачу F-16, но это платформа, по большому счету это рогатка. То есть нам дают рогатку, а вот чем мы из этой рогатки будем стрелять, вот нам пока еще не сказали. А потому я думаю, тут вариант такой, надо дождаться номенклатуру передаваемых средств вооружений, и потом можно будет анализировать, а вообще, что мы получили, получил F-16. Ну, F-16, поверьте, в этом году мы не одну эскадрилью получим. Я думаю, бригада будет полноценная, сформированная где-то осенью точно. А начало все-таки ждем вот с Вашингтонского саммита, первый заход. Роман Григорович, ви знаєте, Вашингтонський саміт НАТО, він, я його і так дуже сильно очікував, але після спілкування з вами очікую ще сильніше. І давайте домовимось. Ви про це вже сказали. От Як тільки він відбудеться за тиждень, а потім ще за тиждень ми обов'язково обговоримо це. Я думаю, ми будемо дуже. Матимемо дуже хороші новини. Дуже хочеться в це вірити. І без вас, без вашого аналізу, точно нікуди. Я вам дуже дякую за цю розмову. Величезне спасибі, що знайшли час. Роман Світан, військовий експерт, полковник збройних сил України у відставці, був в ефірі України сьогодні. Спасибі ще раз.